Видите, снежок, снег идет. Снегопад. Тогда в дом входит кот молодой, а старый уходит дай. Снежинку хрупкую спрячь в ладонь, желание загадай. Смотри с надеждой в ночную сень, на крепкую ладонь снимай. И все, о чем мечтала, спроси, загадывай и желай. Новый год, что вот-вот настанет, исполнит вмиг мечту твою. Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют. Когда приходит год молодой, а старый уходит прочь, давно свершится в мечте любой, такая уж эта ночь. Затихнет все и замрет вокруг, в преддверии новых идей, и обернется снежинка вдруг, жар птицы в руке твоей. Новый год, что вот-вот настанет, исполнит мечту твою. Если снежинка не растает, а твоей ладони растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют. Пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют. Белые снежинки кружатся с утра, выросли сугробы посреди двора. Стала от снежинок улица светлей, только одеваться нужно потеплей. Просто невозможно зиму не любить, скоро будем бабу снежную лепить. Если на прогулке в снег мы упадем, встанем, отряхнемся и опять пойдем. Привезут из леса елку в детский сад, Дед Мороз поздравит с праздником ребят. 10 раз в неделю мы считаем дни, чтоб зажгли скорее яркие огни. Театр имени Абая, театр и оперы. Едем по улице Камабай Батыра. Скоро будет улица Абайхана. Троллейбусе номер 9. Байтурсынова. Едем в сторону Сатпаева. Зима. Январь. Город Алматы. Это вот елка наша в книге. Это центр, торговый центр. Такие красивые елочки.
Снежинки какие красивые. Обалдеть. Какая красота. Вот это, я понимаю, настоящая зима. Спасибо. Один кот. Ла-ла-ла-ла-ла. Вот такой красивый девочка. Если прилетит мороз на самолете с подарочком, полетит к детишкам, чтобы дарить подарки, море улыбок, радости. Снеговики вместе с ним, с елками, тоже летят детям на праздник, на новогоднюю елку. Имени Шукая. Такая. Дворец спорта имени Балвана Шалака. И под эгидой зимней универсиады, это тоже 17 лет, 8-14 ноября, будет универсиада. Состоится Тихоокеанско-азиатские чемпионаты по серфингу. Велосипед, это осталось 5 суток. Велосипед можно взять и кататься.